Ламикон Дармгель Оберай, скажи рыбку прощавай. Бензин будет, нет? Уважаемые крымчане, что хочу сказать по поводу дефицита топлива. Значит, ситуация у нас находится на контроле действует в ручном режиме, в режиме ручного управления. Значит, я хочу поблагодарить руководителей и владельцев компании АТАН, компании ТЭС, компании ДЮН, значит, за понимание за то, что мы пришли к консенсусу. Сегодня с 3 часов, с 15 часов дня будет ограничение значит, до 30 литров одни руки. Мы договоримся на всех заправках без исключения. Все, что касается обеспечения там, скорой помощи, то есть как бы, общественного транспорта и других то есть, необходимых то есть, для функционирования непосредственно коммунальных служб, непосредственно, которые уборка занимается, обеспечены будут топливом в полном объеме. Я прошу всех крымчан то есть, в данном случае набраться терпения. Мы сейчас находимся объективно в такой ситуации, когда ну, быстро изменить картину не получается. Но, как говорили... А чё? Там Путин витав с воссоединением. А что? Уже основные моменты логистики по очереди 95 мы вот наладили буквально. Если ажиотажа не будет, то мы пройдем этот этап тоже там без э, больших потерь. Ну, або не пройдем. Тут все заложить вид ударив в Збройных сил Украины. можем пройти, а можем не пройти. По-разному бывают эти этапы. Ну, а пока... 92-й. Я сейчас вот еду мимо колонок, здесь и нету, но... Я вас уверяю, цена 72 рубля, 65 рублей. То есть все, уже дошло и до Самары, бензин и вырос уже здесь. Что будет дальше? Ребята, ходят слухи, что бензин будет дорожать до 100 рублей. Это уже в зиму. А на некоторых колонках, вот, например, на Тольятти, Жигулевск, тоже Самарской области, да? Висят такие таблички что в связи с приостановкой завода по топливу что-то там для лято поля бензин выпускаться временно прекращается короче то есть а, но заправляем по каким-то карточкам там, то есть по каким картам они заправляют, я так не понял. То есть Ну по картам там э, с четырьмя направлениями, помните, Лукашенко рассказывал, там с четырех направлений, вот это вот, ну там, такие карты. Их, правда, никто не видел, но говорят, что они есть, поэтому если вы будете их шукать, то знаете, что они есть. Э, вот, Самара, говорят, пока без топлива, да. Мне угу. надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами. Короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей, потому что за литр 5 рублей по талонам. Нормально. Ну что? Да пошла банкомат искать. У вас? жизнь такая? Что это? Вот по 10 литров. Пошла меню. да, -да. Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас Крыму тяжело купить за наличный. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин. Вот так. Реально, Получается, тоже как-то не очень хорошо, говорит. Аксенов сказал, значит, все, проблем никаких нет. Давайте испытаем у, у дитины. У... Сейчас я, зайка, я у меня эфир сейчас. Дитины, э... Что она думает с приводу того, что говорят Путин, Аксенов и Кирилл Сириус в том числе? Владимир Бродольфович, вот ты тогда посиди. Я хочу сказать, вы хотите, чтобы мы были в Извините, Владимир. Да я хорошо понимаю. Что у тебя? Это даже очень трудно. Видишь, у меня тут у дядя, я не могу, к сожалению. Давай попозже, ладно? Какой красавчик. хорошо. Сейчас я заходиться. От що не думає дитина про всі ефіри Салавйова, е, висловлювання Путіна, Аксонова і е, тих, хто вважає себе чомусь головними на території України, окупованих територій України, хочеться сказати і нагадати їм. Але ну, власне, ми бачите, е, послухали е, дитину Савчак. Можливо, ще. Не все потеряно в наступном поколении на территории России. Но, как вы понимаете, это не точно. Ну что ж, пошли теперь по более взрослым критериям, соответственно, по эфирах. Абсолютно согласен с влиянием Зеленского на то, что наговорил Крамп. Особенно вот эта вот история про дикие очереди за бензином. Ваня на втором районе начал заправлять на по 30 литров. Гарик, бензоправка, очередь занимает. Два часа вроде как Толі він заводить, то лі буде продавать. Короче, везде занимают, люди ищут. ох уже этот Зеленский наговорил на Трампа Трампу на Путіна, і все. І тепер получается, всі думають, що на території Росії немає бензину. На території окупованих українських територій немає води, і взагалі, як ми перейшли від внішнього управління до того, що президент Зеленський тримає в руках вдвох в одній європу, в другій Трампа, і то в Європу наговорює, то Трампу наговорює. тут питання залишається актуальним. Получається, от такі ми всесильні. Можемо і оборону від Росії тримати, і наговорювати у вуха то. Трампа, то Европы. Все думают, что на Руси теперь не все в порядке. А на самом деле на России... Война. Пошло. Война, получается, на территории России. Как неожиданно-то. Она, нет, ну не, не, не на полное уничтожение, конечно, Российской Федерации, но на ее сокрушение. Прежде всего, конечно, экономическое, поскольку вы сами понимаете, что падение нефтеэкспортных доходов на фоне вообще не очень высоких цен на нефть это удар, что называется, такой стальной балкой ниже пояса. То есть, по сути дела, война идет всерьез на то, чтобы мы потерпели поражение. А кто ее начал, хочется спросить, а что происходит, а что, а что такое, а что с лицом? А поражение же можно потерпеть, не обязательно, что высу, простите, так сказать, там что какой-то котел устроит большой, или там до Москвы дойдут. Вот. Да нет, конечно, вооружение. Можно просто эти котлы устраивать на территории России. Просто вот так вот кидаешь беспилотник, и оп, и котел уже греется. Потерпеть, заработав экономический крах в своем тылу. И все, как говорится, последующие события. Вот. Это уже бывало в, истории, в мировой истории. Но... А можно детальнейше, будь ласка, нет? Вот. И вы понимаете, что так сказать? Это просто звенья одной цепи туда же, в ту, в ту же цепь, можно, сказать, вот этой войны на наше сокрушение, можно отнести, конечно же, удары по нефтеперерабатывающим заводам, вот, которые, ну, по, которые, начались уже совершенно, так сказать, широкомасштабно, вот, на промышленной основе. Это удары по газоперекачивающим станциям нефтепровода «Дружба», вот, попытки удара по, по, станциям, опять же, перекачивающим голубого потока, это газ в Турцию. Вот, то есть, на самом деле, вот они, свидетельствуют вот этой вот самой войны всерьез. И вот с прошлого нашего обзора ежедневного я могу констатировать, что идет ухудшение. Помните, тогда сказали, что ухудшение идет ситуации для Российской Федерации, стратегически. Ну, давайте посмотрим. Ай-яй-яй-яй, получается, ухудшение идет для ситуации на территории России. Что происходит? Взагали не понятно. Ну, как-то так, понимаете. Хотелось бы как-то помочь вам, но ничем помочь Вообще-то, запад на протяження своєї історії все время своє агресивне намірення под подоборонительний, в тому числі Гітлер 22 іюня в своєму обращенні к німецьким солдатам говорив об оборонительній войні проти Советського Союзу. От так от буває. Знаєте, що не очікував, не очікував. а Потім раз і проговорився сам в ефірі. Виявляється, що коли е Путін 24 лютого оголошує оборонительну війну на території е України, то це означає, що Гітлер робив. Так само, але чомусь каже, що Європа це використовувала завжди в своїх цілях, хоча Росія ніколи не була частиною Європи. Не зрозуміло, десь заплутався, не зрозумів де, але отак от буває.